Стихотворение Фёдора Ивановича Тютчева «Зима недаром злится». Зима недаром злится, пришла её пора. Весна в окно стучится и гонится двора. И всё засуетилось, всё нудит зиму вон. И жаворонки в небе уж подняли трезвон. Зима ещё хлопочет и на весну ворчит. Та ей в глазах охочет и пуще лишь шумит. Взбесилась ведьма злая, и снегу захватя, пустила, убегая, прекрасное дитя. Весне и горе мало, умылась в снегу, и лишь румяней стала наперекор врагу.